Так вот наступили холода, и кошка так на каминчик подошла греться. Красная спиралька каминчика. Вот такое у кошки наслаждение. И там довольно-таки горячо, потому что сантиметров всего лишь 15. Вот такое наслаждение у котов бывает. Чернушка, кс-кс, кс-кс. Чернушка, кс-кс-кс-кс. Чернуша, кс-кс-кс-кс. Проснулась. Ой, как красиво. Ой, жарко ж тебе. Отопление в Херсоне так и не включили, и довольно-таки холодно. Сейчас в октябре месяце. Ночью 5-10, 6-9, 4-7 будет, 2-6, минус 1 плюс 6, 3-6, 3-6. Погода, конечно, не очень, и до этого стояла 2 дня было заморозки ночью. Так что октябрь в этом 2016 году выдался холодным с самого начала.